Вас вітає канал Квіткові Посиденьки у Світлани. Сьогодні ми усі приїхали на нашу дачну ділянку. Всі зранку працюємо. Син рве траву за парканом на другій стороні. На птичку. А я пішла допомагати. Тримати треба. Тут ще допаливається. Все повідкривали, бо від заморозку закривали. Полили трохи. Зараз відкриваємо бак. Дивиться будемо, чи можна туди води налити, чи не можна. Асяня гуляет, Ходить. И ты хочешь, чтобы я тебя вот там удержала? Да? У меня же сколько килограмм? Ну, ты так туда. ну хорошо, я попробую придавить. Помаши тете ручкой. Тетя, <реш> Тетя, я буду сейчас громко стучать. Стучи, стучи. Масяня будет бояться, да, Масяня? Ты будешь бояться? Кисенька. Вот тебе хорошо сегодня на сонечку, да? Погулять. Убей их до дома. Котенечка, Масенечка. А Знаешь, что мне надо? Что тебе надо? Ё-моё. Ё-моё не надо? Нет, зубильца. А что воно таке? Ну, зубыло, железячка такая. Знаешь? А оно где? Ну, там где-то в инструмент. Забыл зубильца. Ну, я пошла искать тогда. Поищи. Да. Крутится. Да. Угу. Тут просто... Ого. Э моя. Тоже перелит. Блин, тут лосок. Ага. О, Может деклафос дать? О, цей бак классный. Тут просмоленный. Вообще, это... Это вообще новость можно снять. Вот она не У дихлофоса то сдать. Попшикать. Не надо. А вдруг укусить? Будешь потом аллергия или еще что-то. Ага. помидорки. А! Шо, Юра? Иду! Ведро в грязи. Блин, ты хотя бы это... Щетка, я думала, са уже кусает. Ага. Все на цветы. Вот ты, Юра, молодец. Да, мимо. Все на цветы. Вот туда бутылку кидай. Не, бутылку сюда, в эту сторону кидай. Она не лопнет. Не знаю. Да не, она не полная. запидевает. Да. А со ск... Ну, со скважины. Можно, конечно, пить. Не, не помню. Сегодня можно. Она холодная? Если холодная, то сегодня. Да мы каждый день набираем, Юра. У нас там... За... А? Сейчас, Рома. Нормально. Я на два фронта сегодня. Сейчас я на это, на кусты. Кидай. Они вот, блин, Самортизировала. Все. Выключай, Все. И держи. Ось вона носила з магазину такі ящики пластикові. Всі на дачі випрять із них якісь собі речі нужні. Я вирішила зробити ось таку каліточку. Замість отих, тої тяжеленої рами, Дуже її важко знімати, витягати, ложити, а це легеньке, ось так, з тяжками. А по бокам до арматури там теж стяжка і будуть типу петлів. Ну і буде закриватися. Побачимо. Зняли оце важке. Дивись ось так. Раз, і закрилося. Ось, ось внизу. А тут дирка. Ну тут буде на крючок. Тут же зверху ніхто ж не проліз. Проходит. Там, ну, Все надо... там О, проходит да. вниз. Просто придется тут проволока. Нельзя выровнять. А, нельзя. Нельзя вот. выровнять. Не. Не, не, не. Не. Такая щелька. Чего тут просто растянуть надо. Не дальше. Не затягивать вот эти две. Там затянуть внизу. Ну, тут это. И так себе открыли легень. Ну, легонько ж, раз и все, и пошел. А то вот это таскать. Сейчас я прорезаю обрезаю. Хвостики. И все. Набираем водичку. Ось. Тут шланг. Напор гарный. Набираємо. Тут вивели із душу ось такий шланг для поливу. Будемо потім перевіряти, що там і як в нас вийде. Поки що водичку набираємо. Поливаємо город. Дуже холодно. Сьогодні будемо смажити ковбаски. Зараз ще відкрию полью. Вот тут перчики, квиточки. Шо, вот тут еще надо мне будет поливать. Все равно может взять такую лопаточку, но с дырочкой, а паломничек, знаешь? Ситочка, да, ситочка. Ситечка, И выбирать мусор, бо забивается этот. Видишь, да? Ситечка, да? На пол, на землю. Надо ситечка. Надо ситечка, я сейчас тебе принесу лопатку. Лопатка. А, он кот кошачий, что какашки, Она ситечкой. С да. Це у нас куски вагонки. Тут знайшлися від старих власників. Ми зараз ось тут будемо робити паркан, тому що коли ми тягнемо сюди шлангу, то, то там може в мене квіти будуть, то вона, вона тягнеться по квітам. Набирається водичка, це дуже добре. Ми будемо з водою тепер. І тут ближче полив від душа. Раз і вже на городі. а Отди далеко. Не знаю, дивися. Набралась чи не на... кого? Та ти ж хотів посидіти. Може ще не переварились. Так, набрали водичку, включили ось таку штуку полівательну, не знаю, буде воно зараз працювати чи ні. Буде крутитися. Може вода ще не дотекла. Там же вода ще не дотекла. Напор большой, да? Мені кажется, ззади крутилка, Яка крутилка ззади? Не. А, это просто еще сюда сюда может... можно доставлять и несколько штук. Отойди, бы сейчас тебе будет, Рома. Отойди. Отойди. Подожди. Она же должна якость крутиться. Реально, вот, Ты же подключил еще одну шланг. Сегодня полис э, уже нации на, на разборке куда-си. Что ему не хватает? А Вообще вода здесь есть в шланг? Может открутить посмотреть? Вот. Не, в, отключить вот эту вертелку просто вода течет со шланга. Нету воды. А где же вона? Значит, она еще не дошла сюда. О, тогда включай вертелку. Включай, вот а ты потом не включишь. Отходи! <свист> Блин, а, смотри, мы. Она... А что она не... Я ее прижимаю, она все... как это Прижать! При... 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 Так надо выключить воду! Так, пробуй, Рома. Ну, подожди, выключила только что. Я выключила. О, пошло! Смотри, как хорошо, Юра. А ты говоришь, зря? О, смотри, как хорошо. А ты кажешь, зря купила. Нормально. Тут, тут надо будет какой-то крючочек сделать. Надо ее вот эту сторону опустить чуть-чуть. Да, да. Она там, в дырка большая. Надо туда подложку сделать. Угу. Сейчас я найду подложку. Вот всю петлю наклонить. Так, а тут заборчик у нас. Так, уже почти я... готовый. Сейчас я пойду найду вот эту щепочку подложить. О! Вот такие будет заборчик и не будет шланга тягтись. Масяня, смотри как красиво иногда поливает. Еще есть напор больше. Да, меньше. да. А таких несколько штук, когда делают до да, шланги, прицепляют. Можно еще пойти такой купить. Это же мы в этой башке купили. Ну да, ты просто Ну як ты их и дело в том, что зачем их просто переставлять. Потому ну да, едет, в принципе. Сунем, они будут меньше, мало поливать, ну, да. да. Просто включил, поливает. Утром поставил картошку, например. Да. Картошку можно реально ею. Попить. Утром поставил и поливаю. Смотри, он там уже сколько мокрого. Угу. Блин, до этого достает. Да ничего, ему не будет, парничку. А Масяня сейчас намочится. Масяня там водичка. Что там брызкая? Ага. Ага. Шусь капает сверху. Смотри, смотри. Не пойму, в чем дело. Хорошая такая штучка. Если напор нормальный, можно поливать. Пошел в обход. Масик, водичка. Водичка. И сюда долетает. Какая, видишь, площадь получается сразу полива. Ну вон туда дальние не достает единственное. Чуть-чуть.